Всем привет! Меня зовут Кристина, вы на канале Вязание. Сегодня у меня уже пятница, 14 мая, и я решила подключиться, чтобы начать снимать новый вязовлог. У меня уже, в принципе, есть что вам показать. Помните, я вам показывала вот таких вот зайчиков из полушерсти. Вот, что у меня получилось со вторым. Я пришила ушки, но ушко у меня одно как-то вот получилось не совсем близко пришить к серединке головы. И когда я приставила сюда второе ушко, то он как-то смешно выглядел. Так очень широко были расставлены ушки. И я решила попробовать его пришить сюда. В принципе, мне результат очень понравился. Также мне понравился цвет. Он такой серо-серо-белый с краплениями. Такой интересный. Вот такой вот хвостик я ему пришила. Вот такие зайчики. А здесь я уже повесила такую вот бирочку. Здесь у меня написан мой инстаграм и номер полочки, потому что этого зайчика я отнесу в магазин. Не знаю. В общем, полочка маленькая. Арендовать две полочки я пока не хочу. Хочу, в общем, что-то размещать все-таки пока на одной. И поэтому этот зайчик остается, а вот этот мне показался более симпатичным, я его отнесу в магазин. Но, как вы понимаете, это не только эти зайчики связаны за время моего отсутствия. Также я еще практически довязала, но не собрала вот такого зайчика. Этот зайчик тоже из полушерсти Lana Gold. Ну, такой необычный немножко. Не знаю, как я ему пришью ушки. Может быть, даже так. А может быть, ровненько. Ну, в общем, пока не собирала. Не оформляла. Но связала даже хвостик. Хвостик у него есть. Будет такой хвостатенький. В общем, у меня целый бум на этих зайчиков сейчас. То я вязала кучу мишек, теперь у меня куча зайчиков. Следующий зайчик связан, но также не собран. Это у меня ниточка полухлопок такой толстенький. Это Газал Baby Cotton XL. Это у меня был такой остаточек. Если не ошибаюсь, то в 50 граммах 115 метров. Если вдруг не так, я вот здесь подпишу. Очень такая жесткая ниточка. Наверное, все-таки она не подходит к игрушкам. Ну, по крайней мере, в этом цвете. Либо потому, что я очень плотно вяжу. Ну, в общем, такая игрушка получается. Не знаю, жесткая, в общем. Ушки я еще не согнула, поэтому выглядит он как-то странно. Ну, в общем, такой солнечный желтый зайчик. Он получился поменьше. Кстати, не сказала, сколько сантиметров эти зайчики сейчас. Так, этот зайчик получается примерно 15 сантиметров. Ну, там плюс-минус какие-то миллиметры. В общем, 15 сантиметров получается. Этого я еще не собрала. Но вот без ушек он 10. Ну и тут ушко сантиметра 3,5. Ну, в общем, где-то будет сантиметров 13, когда пришью. Такой зайчик. И уже практически довязан. Осталось только вышить мне носик. Связан вот такой вот малыш. Я вот, конечно, окно закрыла, но я думаю, передается все-таки цвет. Это такой батик. Это акрил Alize Baby Best. Такая приятная ниточка. И вот такой вот малыш с ладошку получился. Так, он у меня с ушками получается 12 сантиметров. Так, это не последний зайчик. Есть у меня еще один. И это, наверное, самый миленький. Ну, по крайней мере, на мой взгляд. Цвет, ну, в общем, неправильно передается. Сейчас я попробую открыть окно, и вообще ничего не видно.
Ну, в общем, у меня другого времени не будет снимать, потому что игрушки я отнесу. Поэтому снимаю хоть как-то. Вот такой зайчик. Он связан у меня из софти. Здесь хвостик я просто вышила. Думаю, что нет смысла его вывязывать, так как ниточка пушистая и тут непонятно. То ли вышит, то ли пришит. Такой миленький он получился. Такой вот размер практически как и Lana Gold. Ну, там, ну, в принципе, одинаковые. Но тактильно это очень мягенькая, такая приятная игрушечка. Это у меня оставался остаток. Очень давно я вязала плед, наверное, года 4 еще назад. И вот такой малыш у меня из остаточка получился. На такого зайчика ушло 25 грамм. Вы у меня в комментариях спрашиваете, будет ли мастер-класс на этого зайчика. Я пока ничего не знаю. Я только вот буквально сегодня отсняла мастер-класс на тело игрушек, которая вот много игрушек по одной схеме. Очень туго у меня идет съемка мастер-классов, так как нужно снимать, вязать, снимать, вязать. Это не то, что там сел, снял вязовок там 10-15 минут, потом еще снял. То есть это нужно несколько часов подряд сидеть, вязать. Вот. В общем, предыдущий мастер-класс я, наверное, 3 дня снимала. В один день я ручки связала, в другой день ножки начала. И вот в третий день уже кое-как досняла полностью. То на улице шумно, то дождь пошел. Ну, в общем, какие-то моменты. Сейчас вот такое освещение не очень хорошее. Поэтому, в общем, как получается, так и снимаю и вяжу. В общем, вот этот очень мне нравится. В принципе, мне эти тоже нравятся, но вот этот тактильно мне очень понравился зайчик. Так, в общем, вот что еще у меня было связано. Вот эту заготовочку для игрушки я вязала 3 дня. Один день я смогла связать только ручки на камеру. И вот частями все остальное за 2 дня. Итого убила 3 дня просто на съемку. Еще нужно это все смонтировать. И не знаю, ну, для новичков, наверное, будет полезно такое видео. Ну, а для тех, кто уже вяжет, это видео будет вообще бесполезно. Кстати, в магазинчике, в котором я арендую полочку, продалось несколько игрушек. Я вам ставлю фотографии игрушек, которые продались. Не знаю, может быть, вам будет это интересно. Продалось 2 единорожки, 2 авокадо. Кстати, я уже связала 2 авокадо, так как предыдущие продались. Продались и маленькие авокадо, которые, ну, совсем такие крошечные. И вот это такая быстренькая игрушка. Я вчера буквально за вечер связала их. Ну, не знаю, сколько ушло. У меня, наверное, часа 4 плюс-минус. Но это потому, что не нужно ничего пришивать. Все как бы там вяжется одной деталькой. Ручки, ножки я это не вяжу, так как игрушка у меня стоит 200 рублей. То есть в паре получится 400. Плюс я еще коробичек сюда повешу. Да, вот такие у меня необычные цены, наверное, на игрушки. Потому что, ну, в общем, у меня нет цели заработать, у меня есть цель оправдать пряжу. Ну, не знаю, как это сказать. Ну, в общем, на вот эти 2 игрушки у меня ушло пол моточка пряжи. Даже не пол, там третья часть. И, ну, пусть вот все вместе выйдет пол моточка. То есть моточек 80 рублей. И вот с этих 80 рублей я получу 400. Да. Ну, тут есть глазки, они китайские, там 100 рублей за 100 штук. Ну, в общем, в принципе, это ничего не стоит. Получается 100 рублей, я делаю 400. И куплю еще пряжи, на которые свяжу еще кучу игрушек. Так. Также еще я сделала наконец-то себе визитки. Они вот такие вот простенькие.
засвечивает, короче. В общем, они такие простенькие. Я их делала в канве. Здесь у меня вот номер мой и Инстаграм. А здесь вот просто название как бы канала и фокус не хочет, в общем, ничего показывать. Так, а если игрушки прикрыть? Ну, в общем, вот такие визиточки. Не стала заказывать ничего. Я не так сильно занимаюсь продажами какими-то. Ну, просто вот, чтобы на полочке было какое-то название и как меня найти. Вот. Вручную вырезала. Ну, я думаю, у меня игрушки ручной работы. И вот визитки у меня тоже ручной работы. И также себе еще распечатала вот таких вот мишек. Тоже с Инстаграмом. Чтобы прикреплять вот каждой игрушечке. У нас там просто нужно писать номер полочки, на которой у меня игрушки расположены. И вот здесь я буду писать цену. В общем, с ценами я пока еще не определилась, какие поставить. Ставлю просто вот, смотрю на игрушку и думаю, за сколько бы я ее купила. Не смотрю на то, что это супер-пупер ручная работа, а вот просто не считая даже, сколько времени я ее вязала, просто ставлю за ту цену, какую я бы ее купила. Только вот у меня сейчас проблема, как бы для покупателя вот эти две игрушки одинаковые, но вот эту игрушку вязать, конечно, быстрее. Здесь хорошо видно столбики, очень быстро вяжется. И софте тоже вязать как бы можно, но все-таки здесь посложнее. Нужно считать прям каждый рядочек. И вот скажите, как бы вы ставили цену на эти игрушки? Вы бы поставили одинаковую цену, так как игрушки одного размера, или же на эту игрушку поставили цену побольше, так как ее сложнее вязать. Вот у меня каждый раз такая вот дилемма, что с этим делать. Скорее всего, я уже цену поставлю к тому времени, когда вы напишите эти комментарии. Но все-таки мне интересно ваше мнение. Как вы ставите цены или как бы вы поставили. Или, может быть, вы просто можете написать, сколько бы стоил у вас зайчик, который вот с ладошку. Он 15 сантиметров. И сколько бы он у вас стоил. Мне это очень интересно, так как даже в магазине, в котором я арендую полку, цены очень-очень разные. Кто-то за маленький брелок хочет 400 рублей, а кто-то 100. Я вот прям растеряна, какие цены ставить. Не хочется, чтобы игрушки долго там стояли. Все-таки это не так, как что у меня там в доме в контейнере, да, стоят они. А это все-таки полка, пыль и все остальное. В общем, сейчас не вспомню, какие еще игрушки проданы, но я вам сейчас вставлю фотографии тех игрушек, которые продались. На сегодня это все. Вроде бы все показала, все рассказала. Больше ничего не вязала. Вот, буквально начала ножку для новенькой игрушки вот по этой схеме. Надо вот сидеть пришивать эти детальки, а я хочу вязать. Ну, я вот чередую. Соединила игрушки, повязала, связала. В общем, буду собирать. Поэтому у меня так. У кого-то носа нет, у кого-то уши не пришиты. Вот такие вот дела. Снова всем привет. Сегодня у меня уже среда. Давненько я не подключалась. Как-то особо нечего было показывать. Но сегодня решила подключиться и показать свои небольшие продвижения и также покупочки. Быстренько покажу покупки. Это я приобрела снова себе блокнотики. Попала в фикс прайс и, ну вот, не знаю, не могу пройти мимо. Взяла еще один вот в таком вот оформлении. Подобный я уже покупала, розовенький и тоже вот такого мятного цвета. Ну, он там буквально чуть-чуть другого оттеночка был, но тоже с такой приятной
как бы прорезиненной обложкой. И взяла вот такой вот еще блокнотик, ежедневник. Да, немножко такой детский в оформлении. Не знаю, буду ли я им пользоваться, но я его увидела и очень захотела купить. Да, возраст у меня большой, но купила себе такой блокнотик. Здесь очень интересные странички. Можно записывать дни рождения, какие-то планы. Разные здесь такие смешные картинки есть. Йода енот, например. Ну и в общем, в основном какие-то здесь планы можно записывать. Ну, в общем, не знаю. Наверное, я его взяла больше для коллекции, или, может быть, немножко полежит и подарю дочке. Бывает, частенько покупаю какие-то блокнотики, а писать в них мне жалко. Ну, наверное, такой более молодежный. Ну, в общем, не смогла пройти мимо. А также еще в Fix Price я совершенно случайно увидела вот такую вот пряжу. Здесь, в общем, не знаю, как бы это какой производитель, да, ну вот просто я знаю, что этикеточки там у всех одинаковые. Вот такой Handmade Club. Нитки для вязания. 120 метров в 60 граммах. Ну, и моточек 60 грамм. Так. В общем, в составе хлопок и акрил. В какой пропорции ничего не написано. Вроде как китайская пряжа. Сделана для Fix Price. Но вот я ее взяла в руки, и тактильно она мне напоминает джинс. Так, сейчас, наверное, возьму моточек. Возможно, немножко метраж, как бы потолще, да, ниточка. Но вот по скрутке и по текстуре они похожи. Даже, наверное, на джинс плюс похоже, но не совсем. Вот. Вот такая ниточка. Ну, тактильно очень похожа. Либо, возможно, я вот когда вязала бегемотика из Нака Деним, да, вроде бы вот такая вот пряжа, там вот было как раз 200 метров в 100 граммах. Тоже вот похоже, такая мягенькая. Чувствуется, что хлопок, что это не акрил. Ну, полухлопок я имею в виду. Вот по ощущениям прям такая же, как джинс. Возможно, еще зависит это от цвета, но тактильно очень приятная. Там было всего 3 расцветочки. Не особо много их там и лежало. Видимо, либо разобрали, либо, может быть, не очень много привезли. Моточек стоил 99 рублей. Не могу сказать, что это дешево либо дорого, но, в принципе, приемлемая цена. Взяла все 3 расцветки, все 3 они мне нравятся. Зеленый взяла, потому что просто люблю такой вот салатовый зеленый цвет. Но остальные в компаньоны взяла. Не знаю, что буду вязать. Но я в тот день ходила, искала пряжу. Хотела найти какой-то батик для гривы. Либо Yarnard Jeans Crazy. В общем, ничего такого я не нашла. Почему-то ни у кого нету. Еще на меня смотрят такими глазами большими. Когда я им называю пряжу, какую мне надо. В общем, взяла вот такие 3 моточка. Попробую повязать. И потом расскажу, как эта пряжа выглядит в вязке. Ну, я думаю, вполне себе такая хорошенькая пряжа. Но в вязании будет видно. Кстати, вот эта молочная немножко пожестче. Ну, в принципе, Yarnard Jeans, она тоже всегда жестче. Особенно белый, 62-й. Так. Также еще в рукодельном магазине я взяла вот такой вот моточек пряжи. Это Нака Париж. Наконец-то я нашла его.
в обычном розничном магазине. Ну, в общем, ездили, гуляли, и попался он мне. Я обошла не знаю сколько магазинов. Ну, в общем, кто знает, в Краснодаре по Путевой у нас там много магазинчиков с пряжами. И на Коммунарах есть. И вот. И то нашла уже в магазине свитерок. Ну, он как бы такой не совсем бюджетный магазинчик. Ну, зато нашла. Расцветок было там совсем немного. Буквально там 3-4 цвета. Ну, были такие зелененькие, там какие-то синенькие. Ну, в общем, они мне никак не подходили по расцветке для какой-то игрушки. И вот единственный цвет я такой взяла, думаю, свяжу либо зайчика, либо котика. Ну, что-то такое. И заодно попробую ниточку. Ну, как вы понимаете, я долго ждать не захотела. И я уже ее попробовала. Так, не пугайтесь. Это у меня вяжется вот такой вот котик. По той же схемке, что и зайчики. Вот такой вот зайчик, который я вязала, я решила по такой же схемке сделать котика. Но, ну, в принципе, я и зайчика хотела по такой схемке связать. В общем, смотрите, что я тут натворила. Я попробовала эту пряжу начесать. Она получилась, вот, смотрите, вязание здесь заканчивается. И потом еще практически 2 сантиметра здесь идет вот такой вот пушок. Я специально начесала только одну ручку, чтобы вам показать, как игрушка выглядит до начеса и какой она станет потом. Я сначала думала, что это у меня будет зайчик. Потом смотрю, цвет как-то не очень подходит. Думаю, ну ладно, свяжу котика. А теперь смотрю на вот эти лапы и не знаю. Ну, наверное, все-таки коты такие бывают мохнатые. Ну, как-то пока мне это выглядит очень страшненько. Ну, не знаю. В общем, дооформлю, начешу полностью, все пришью. И потом вам покажу. Наверное, уже в следующем видео. В общем, очень интересно. Я видела, как девочки вяжут из такой пряжи. Но, мне кажется, либо они подстригают, либо, может, просто у меня такой моточек попался. Но я не думала, что здесь, ну, прям такой какой-то пушок очень длинный. И вот что мне с такой лапкой делать? Наверное, надо будет подрезать. Ну, в общем, когда уже пришью, все начешу, потом буду уже разбираться, что с ним делать. Также еще из продвижений это я связала вот такой вот тельце для игрушечки. Наверное, вы уже видели. Я выпустила подробный мастер-класс на то, как связать вот такое вот тело для игрушки. И потом с помощью этого тела можно сделать много разных игрушек, просто добавив разные детальки. Детальки я буду снимать, стараться побыстрее это сделать. Ну, в общем, как получится со временем. Оставлю вам здесь ссылочку на это тельце. Вдруг кому-то приглянулось, и вы захотите связать вместе со мною игрушки. Покажу, какого плана. В общем, вот такие малыши. Первым делом, наверное, я буду начинать снимать мастер-класс на единорожку. То есть у меня уже вот тело отснято, и я просто буду добавлять видео с маленькими детальками. То есть рог, ушки, мордочка, сердечко и как вывязываю гриву. В общем, такой вот буду добавлять. Я думаю, в принципе, пройдете по ссылкам в описании и разберетесь. Ну, я думаю, кто подписан на меня, то видел, какие малыши получаются из такого тельца. В общем, главное добавить детальки остальные, и получится разные игрушки. Также еще я подготовила вот такое вот тельце, розовенькое. Это Yarnart Jeans 42 цвет.
если я не ошибаюсь. И, в общем, с таким вот телом я буду вязать единорожку. Как раз сейчас отсниму этот вязовлог и начну снимать уже детальки для единорога. Так, в общем, подготовила такие заготовочки, чтобы потом можно было показывать хотя бы какие-то моменты сборки. Ну, в общем, для мастер-класса подготовила. Так, и, наверное, это надо убрать, чтобы показать следующее продвижение мое. Итак, следующее продвижение, это, смотрите, вот такая вот шикарная куколка. Сидеть она, конечно, сама не может, ей нужна здесь опора. В каком-то из вязовлогов я показывала, что начала вязать тело игрушки и долго мучилась с тем, чтобы не вставлять в голову проволоку. Как-то я боялась этого делать. Но буквально недавно вышло видео на канале, и там Юля, ну, автор канала, начала вязать тоже такую куколку. Я у нее спросила, как она будет делать голову. Она сказала, что совершенно не нужно бояться проволочного каркаса этого, и игрушки отлично себя ведут с этой проволокой. Вот, и я все-таки решилась, купила проволоку. Я купила вот такую вот проволоку медную. Как мне объяснили, это одножильная, 2,5 миллиметра. Ну, я покупала в строительном магазине, здесь у нас в сетевом. И не особо дорого она стоит. Ну, в принципе, не знаю, по моим меркам, я не знаю, сколько проволока обычно стоит. В общем, стоит 37 рублей метр. Для головы мне понадобилось буквально 30 сантиметров. Я ее согнула вдвое, скрутила, чтобы она была супер прочная. Ну, она и так, в принципе, ну, как бы не особо легко гнется. Вот, обмотала эту проволоку вот таким вот белым скотчем и вставила в голову и в шею. Ну, короче, в общем, половина в тело, половина в голову. В общем, делала все как в мастер-классе. В принципе, я посмотрела, ничего страшного с этой проволокой не произойдет. Она полностью изолирована в изоленту. И даже если постирают игрушку, то, я думаю, ничего с ней не станется все-таки. Я долго искала в интернете информацию, какую проволоку сюда вставить. И в моей голове почему-то было, что это просто там будет какая-то железная проволока, она проржавеет и испортит игрушку. Но, посмотрев много видео, всяких там статей почитала, поняла, что ничего страшного в этом нету. И вот, наконец-то решила сделать. Мне понравилось. Очень-очень можно там трепать все, что угодно с ней делать, и ничего с шеей не произойдет. Я уже даже подумываю, так как у меня есть там проволока, попробовать сделать полностью каркасную куколку какую-то. Найду схемку или, может быть, даже мастер-класс куплю. Все-таки, наверное, первые игрушки лучше по каким-то мастер-классам подробным пробовать вязать, чтобы не отбилась охота. Такая вот шевелюра у нее. А я волосы еще не пришивала, просто так наживила, чтобы, ну, показать вам. Здесь вот так вот буду пришивать. И будет у меня вот такая классная куколка. Но она мне очень нравится. Единственное, наверное, платьюшко ей широко. Ну, либо, может быть, это просто такой фасончик. Но, честно говоря, я не совсем вязала как по мастер-классу. Во-первых, я его сделала короче. А во-вторых, я использовала ниточку не ту и спицы на пол размера больше. Просто не хотелось сидеть колупать двойкой. Я взяла 2,5 и пряжу взяла Газал Baby Cotton. Вот. В принципе, оно смотрится хорошо, но есть вот такая вот большая свобода облегания. Как бы можно было на достаточно петель, наверное, петель на 15 все это сократить, но тогда, наверное, платье было бы немножко другое. В общем, буду думать, что это просто такой фасон.
Личико не оформляла еще ничего, делала только утяжки. Вот. Вторую куколку я еще не начала оформлять. Все мое свободное время занял монтаж мастер-класса. Я его сделала супер подробным. И текст написала, и в описании текста. И, в общем, все с тайм-кодом сделала. В общем, как написала мне Яна, мастер-класс получился из разряда понятнее некуда. Кстати, забыла показать одну еще такую маленькую покупку. Тоже вот в строительном магазине продавались вот такие вот суккуленты. Не смогла пройти мимо, приобрела себе такой цветочек. Будет у меня такой еще декорчик, ну, наверное, больше для фотографии. Для видео он маленький. Ну, в общем, для моих маленьких игрушек, я думаю, отличный будет декорчик для фотографии. Я не особо сильно занимаюсь фотографией, но когда вижу какую-то интересную штучку, какой-то декорчик, мне всегда хочется прикупить. Вот. На сегодня это все. Скорее всего, вязовлог я буду заканчивать. Потому что на улице мне не дают снимать. Вот. На этом буду заканчивать свой вязовлог. Спасибо огромное за просмотр и всем пока!